И вот я записываю вторым дублем. Потому В что связи со потому. сложившимися Ну обстоятельствами, пофиг, господи, что заново придется все проходить. Надо было просто заглючить эту сцену. Господи мой, боже мой. Ага. дерьмо. Действительно, полное дерьмо. Сделаем вид, что ничего не произошло. Ничего не произошло. Не понимаю, как там все понимает эти ютубера. Может яркость прибавить? Сейчас, погодите. Сначала мне надо понять. У меня яркость на максимум. Даже вот открыть не могу. Потому что он рядом. Туда-то ты зачем идешь? А? Уверен, я тебе сейчас отмычкой Так, ключик сажу. Знаешь погоди-ка. куда? Прямо в Что-то здесь не так. кровать. Можно залезть. Чайник. Вроде все на месте. Откройте дверь, откройте. Откройте дверь, откройте, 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 откройте. Откройте дверь. Все. Так, ну, тут вы просто следите за моими движениями. Это все. Так. Тут смотрим пароль 640. Ну, кстати, в рифме. Тут смотрим пароль 640. Так, если что, он каждый раз, и вот если вы будете обновлять игру, то он каждый раз разный. Вот во второй главе он одинаковый всегда. И в первой. А вот здесь вот, тут каждый раз пароль тут меняется. Можете, если хотите, даже проверить. Метла. Берем вот здесь вот метлу. Еще бы неплохо бы взять вилл и зарезать его вниз. Ла. Так, проходим. Выключение. Так, так, так. Почему нельзя сюда свалить? Вон туда свалить, через забор, в конце концов. Вилы нельзя взять, топор нельзя зарезать его. Ножом тоже. А? Сюда подошел, а? Так, погоди-ка. Вот здесь твоя маска Что-то лежала. Это здесь я не для тебя так. его достал. А ты мне... А, да, я выписал. Ну, вроде все на месте. Это мой друг для тебя достал. А ты меня закрыл. Моего друга тоже. Все, иди-ка ты знаешь куда. Да иди ты на. Все, пошел. Ходим, не попадаемся по попам. Тут крестик, тут можно кассету просто забрать. Вон она лежит вот. Через это нельзя. Забираем смазочку для попки. Сразу. Да. Здесь у нас ключ. Здесь. Открываем вот это. Сейчас быстро залипаем. Быстро. Залипаем. Ага, вот ключ. Берем и уходим со смазанной попкой. Потому что мы взяли смазку. Здесь вроде закрыл дверь, да. Здесь нет, говорит. Рукоятка от топора. Ну все. Сейчас дед Сережа придет. Сейчас дед Сережа покажет свою силу. Ах, так вот. Так он пойдет? Пойдет? Погоди-ка. Что-то здесь не так.
Бери вилы и машь ему по самой не хочу. СМР. Нажимается все. Берем. Ушли улон, как говорится. Берем ее. Вот она, ручка. Хорошо. Даже можно, в принципе, ручку поставить сюда. Электрошок. Отключить гребаный звонок. На секунду каждый раз залетать. Ну что, подходи. У меня есть топор. Давай, давай сюда. Да ты пошел сюда, иди вот сюда. Давай один на один. Погоди-ка. Один на Что-то один здесь не я. так. Вроде все на месте. Даже не пошел и вот сюда не проверил. Совсем еще хорошо или нет. Отключаем. Так, вот здесь у нас место для пряток. Нужна нам лампочка. Нагибать. Берем стульчик. Ставим на этот крестик. Сказал. Эту кнопку нажимаем. Майнкрафт играть направо кнопку больше не нажимаем. Надо, наверное, вот там сюда запустить. Я просто для прикола вам показать. Для прикола не нужно. Так. Ставим сюда. Включаем свет. Вот еще вилла, блин, тут велик. Давайте велик с собой тащим. Да, и кстати, вот тут олень из будущего. И здесь отвертка должна быть где-то здесь. А вот где? Ай, ты чё? Ты чё? Вот это у нас с стороны. Ой, блядь, блядь. Я вам это нужно. Сейчас. Ну, где? А вон вижу. Вижу. Давай, бери отвертку. Бери. Какую взять? Тут. Вот, смотрите, вон отвертка. Вот. Вроде бы. Нет, это не отвертка вроде. А где она? Там же написано в метре будущего. Это где-то... А, вот. Включаем. Это, наверное, для второй концовки надо. Сейчас сразу запускаем. Где-то здесь магнитофон. А вроде... Просто хочу, чтобы не послушал. Даже встать не могу. Магнитофон нигде нет. А, вот. Я тупо не видел. Или это кассета? А, нет. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные.